Як довго ще триватимуть жахливі обстріли міст? Катаклізми на планеті у 25-му році, починає з 32-го года по 48-й, можливо, ціла серія катаклізмів, розсекретила плани російського диктатора наступати на Дніпровську область. Росія здується і здується дуже серйозно. Українські війська гатять по повної програмі. Чи вважаєте ви, що на руках Байдена кров українців? Всі ці люди бояться змін. ваші воїни. Ваші лідери настоящі, істинні, Вот это нове будущее еліта. А її бояться. коли відкриють кордон для чоловіків 18-60 років, то що відбувається на как раз перший дзвоночок того, як міняються правила гри. Чому темні сили деспотів об'єдналися до купи аж бігом? А так звані світлі демократичні держави досі чекають, коли нас знищать. Старі еліти, ті, які зараз час і в Європі і в Штатах. заинтересованы только в сохранении своей власти. Чем возможно возрождение красного зверя СССР? Ну, он не такой уже красный, он коричневый на самом деле. На какие компромиссы придется пить украинцам? Украина никогда не согласится с этим. А украинцы – это лучшие войны на земле. Я об этом говорю с первого дня войны. первый метафизичный. Поки Оксаночка ще не почала говорити, я маю мить своєї слави. Так, так. Багато вашого часу не займу, проте декілька секунд вашої уваги для крамниці мій світ, прошу мені подарувати. Посилання на крамницю ви знайдете в описі до відео, та й, в принципі, це все, що я хотів сказати. З вами неперевершений Алак Ніраджан, якого ви чекали з нетерпінням, якому ви задали дуже багато запитань і були шалено щасливі, що саме він буде на них відповідати. І сьогодні, друзі, випуск присвячений саме вам і вашим запитанням. Привіт, Алак! Як ваші справи? Це да, замечательно, ви пойміть, здесь другой мир здесь всі думають о Богі, о Божественному. Про істину. Здесь не буває плохо Ви про Індію говорите зараз? Звісно. Я же живу в Индии уже много лет. До речи, очень много людей как раз пишут вам, как же ж так, Индия такая высокодуховная страна, но там так много бедных людей и так много людей живут в несчастье. Ну, насчет счастья несчастья я с вами не соглашусь, потому что еще буквально 20 лет назад Индия всегда была на первых местах рейтинга счастья. Сейчас она с первых мест ушла по одной причине – что очень умные западные люди внесли в рейтинг размер денег, количество денег. И действительно, в Европе денег больше, и они считают, что это является причиной счастья. Это, конечно, обман, потому что если убрать опять благосостояние, а вернуть именно состояние, то Индия будет опять по-прежнему на самом высоком уровне. Так что бедность – это очень относительная история. Так, друзі, сьогодні ми будемо говорити на різні духовні теми також, але спочатку починаємо з ваших політичних запитань. Де вони зупиняться? Це про росіян і чи зупиняться взагалі? Британська розвідка на 25-й рік розсекретила плани російського диктатора наступати на Дніпровську область, а все, що вони не можуть захопити, вони просто стирають у пил. Я чесно говоря, поражаюсь вот этому елементу пісімізму. Ви смотрите, на протяженні весни і літа Росія атакувала. И максимум чего добилось, это такой, такой ну, небольшой такой выступ сделать, который они вынуждены защищать сейчас всеми своими силами, потому что его в любой момент можно отрезать. То есть, как по мне, то, что это произошло, это мастерские украинские войска сгруппировали основные российские войска на определенной ограниченной территории, и тебе там их гатят по полной программе. По 1300-1500 человек в день. Как бы это парадоксально не, не звучало, но если бы этого не было, я не знаю, была ли бы такая возможность. Так что не спешите переживать по поводу того, что происходит. Более того, я вам скажу, что по нашим прогнозам, с октября Россия сдуется, и сдуется очень серьезно. И возможность, которую сейчас имеет Украина, колоссальная, потому что действие, предпринятое сейчас, в октябре, даст очень сильные плоды. Так что вам не следует переживать ни за какую Днепропетровскую или Запорожскую. Вам скорее нужно переживать за вашу собранность и концентрацию на главной цели – Справедливим за вершенні війни? І до речі, коли був такий накал ситуації, ми згадували ваші прогнози, коли вони хотіли йти на Харків і на інші наші міста. Ми згадували, що ви казали, не хвилюйтеся, нічого великого і крупного вони не захоплять. Хіба що дрібні села, і то вони потім звідти будуть вигнані? Ми опиралися, вірили в це і не здавалися. Наш оптимізм не згасав. Тому дякуємо вашим прогнозам. Наступне запитання: чи вважаєте ви, що на руках Байдена кров українців? Чому США и Европа не справляются швидкому завершенню завершению войны в Украине и какая в них мета? И Байден, и даже если придет Трамп, и современные европейские элиты, и Путин не исключение, и его окружение не исключение. Это все люди старой формации. Люди, которые пришли еще в прошлой эпохе. Эпоха уже сменилась. Все эти люди боятся изменений. И они делают все, чтобы заморозить ситуацию, как есть. Вы посмотрите, как Америка боится, чтобы Россия развалилась. Как Европа боится шевельнуться, там разрешить, чтобы кто-то куда-то выстрелил. Они очень переживают по этому поводу, потому что как только ситуация изменится, как только баланс сил изменится, появятся новые элиты. И Украина – это первый росточек нового государства, которое принесет новые элиты со временем. Эти элиты сейчас формируются на войне ваши воины, ваши лидеры настоящие, истинные, не те, которые сидят вот с такими вот большими, красивыми, круглыми щеками в ваших парламентах, понимаете? А вот новые, кто сейчас непосредственно доказывает и проливает кровь свою и своих детей, вот это новая будущая элита, а ее боятся. Я не знаю, сумел я ответить на этот вопрос. Именно поэтому они делают все возможное, чтобы здесь как можно больше людей погибло. Не потому что, они, может быть, даже неосознанно, они хотят этого. А это неосознанное действие, но это вот страх, страх, который в них живет, который не позволяет прийти к власти в западных странах ни одному, ну, в кавычках, Рейгану. Никому. Нету таких. Они все в страхе живут. И этот Пукин вместе со своим окружением то же самое. Наступное запитание. Добрый день. Скажите, будь ласка, когда будет вновь выезд из Украины? Когда будет кордон для человеки 18-60-летних? Здесь все очень просто. Этот ответ этот, на этот вопрос он очень ясен и лежит на поверхности. Как мы уже говорили, с мая 24 -го года по апрель 25 это период возможности для Украины. Период, когда меняет Украина правила игры. То, что происходит на Курске под Курском. Это как раз первый звоночек, первый, не последний, того, как меняются правила игры. И если Украина продолжит в этом же духе и воспользуется теми возможностями, которые у нее есть в сентябре-октябре этого года, то очень скоро все это закончится. Но если не используют, я, например, немножко по этому поводу не то чтобы переживаю, но такое тоже возможно, что если сейчас Украина покажет какую-то нерешительность и не воспользуется этим окном возможностей, то после апреля 2025 года все может вернуться опять в такое состояние застоя болота, когда опять это будет на уровне вот перетягивания каната. И именно поэтому я не могу ответить прямо на ваш вопрос, потому что все зависит от Украины, от ее решительности именно в сентябре и октябре. Наступне запитання дуже скучила за вашими ефірами. Дякую пану Алакху та Оксаночці. Алак, це та людина, яка водночас дає встряски і підбадьорює останні тижні дуже важкі для України. Я не знаю, як після цих подій можна бути на високих вібраціях, бо розчавлює вщент. Можливо, є якісь поради для українців. Що скажете про ситуацію, яка в Україні скоро вже те омрієне життя без цих трагічних новин? Я продовжую залишатися в Україні, але коли ти бачиш, як на твоїх очах збивається ракета, то не знаєш, правильно робышь мы возвращаемся к вопросу выше и это все та же самая история будьте решительны ближайшие два месяца и очень скоро все это закончится к сожалению ближайшие два месяца именно потому что все на грани количество э, обстрелов тяж, тяжелых состояний будет расти Но очень скоро это все закончится. Я прошу прощения. У меня, похоже, закончилось место. Я сохраню сейчас. А. -а, -а. Зараз один момент. Поки пан Алак звільняє місце. Я встигаю вам подякувати за ваші вподобайки, коментарі більше восьми слів. Ну і звичайно, підписки. Наступний коментар від Анни: як довго ще триватимуть жахливі обстріли міст? Насправді дуже багато суперечок на ту тему. Деякі провидці кажуть, що вони не закінчаться до того, коли не закінчиться війна. А хто скаже, що навпаки обстріли припиняться, а далі будуть іти переговори? Яка ваша думка? Я думаю, що буде дуже плохо в ближайші пару місяців. Но через два месяца, я думаю, это уже будет закончено, потому что есть все шансы завершить эту вообще страшную историю уже в ноябре месяце. Единственное, что нужно, это решительные действия Украины в сентябре и октябре. Таке дуже важливе питання, яке часто повторюється, чому темні сили деспотів об'єдналися докупи аж бігом, а так звані світлі демократичні держави досі чекають, коли нас знищать. Чи може вони не такі світлі, як себе видають? Ну це ж очевидно. Діло ж не в тому, що світле чи темне. Діло в тому, які цілі прислідують старі еліти, ті, які зараз і в Європі і в Штатах. заинтересованы только в сохранении своей власти. То же самое можно сказать и про Россию. Никаких других идей у них нет. Именно поэтому э, так происходит. Именно поэтому они не спешат помогать, потому что любое, любая помощь Украине породит новое государство, новые подходы, новые элиты. И они, естественно, опасаются за себя. Відразу три запитання. Я по черзі буду їх задавати, щоб ви не заплуталися. Перше, можна ще трошки про кінець війни, настання меру, більш детально, і на які компроміси прийдеться піти українцям, я полагаю, що на вступити. Возможно, возможно. Це зависит від України, від того, наскільки народ, люди готові терпіти цю боль. Ну, поки виглядає так, що навіть. Какое-то время Луганский и Донецк останется, я полагаю, недолго, но какое-то время переходное он будет с Россией. Видимо, к сожалению. Собственно, понимаете, что здесь нужно сказать? Раскрыть, наверное, этот вопрос нужно. Причина всей этой истории в том, что, или, скажем так, целью всей этой истории является гибель славян. То есть, э, господа, которые управляют Россией, как бы они и что бы они ни говорили, когда они внесли в Конституцию у России вот эти четыре области и люди не воспротивились этому, не воспротивились этой несправедливости, в этот момент они создали прецедент, который обещает войну на уничтожение. Потому что Украина никогда не согласится с этим. А украинцы ⁇ это лучшие войны на земле. Я об этом говорю с первого дня войны. С самого первого. Поэтому все очень сложно в этом смысле. И все равно это все будет возвращено. И именно это и является причиной всех этих событий. Они хотят уничтожить и Украину, и Россию. Это просто нужно понимать. Другое дело, что время прошло, и этого не произойдет не потому, что какие-то элиты хотят или не хотят, а потому что народы Европы, народы Америки, и не только, кстати, Южная Корея, Япония, Индия, все эти народы сейчас уже, но ну, если не уже помогают, то готовы помогать. Так что этот план будет разрушен. Э -э Украина выживет. И какие-то части России тоже выживут. И дай им Бог суметь преодолеть этот негатив, который они накопили. Но боли, конечно, еще будет много. Наступно пит питание. Чем возможно возрождение красного зверя СССР? Ну, он не такой уже красный, он коричневый на самом деле. Конечно, нет. Совершенно это невозможно. Потому що зараз время знаєте, вот Сейчас время разрушения зараз вот розрушення структур, поэтому ніяких шансів немає, тому що проти пойти невозможно. І ще одне цікаве запитання до речі, багатьох хвилює катаклізми на планеті у 25-му році затоплення деяких країн і переселення народів. Що про це каже Небесна Карта? Карма дуже жорстка. мы уже когда-то об этом говорили, что начиная с 1932 -го года по 1948, возможно, целая серия катаклизмов. И единственный способ избежать – это человечеству нужно сейчас переродиться. Это единственный способ. Потому что то состояние, в котором находится сейчас человечество, оно не способно выжить в новой эпохе. И поэтому Земля буквально будет пытаться... Понимаете, Давайте по-другому скажу. Сейчас действия и сознание людей похожи на блох на собаке. И собака всячески пытается их с себя стряхнуть. И именно это произойдет где-то с 32 по 48, потому что заканчивается этот переход эпохальный. И единственный способ остаться, условно говоря, на собаке этим блохом, это блохом перестать быть блохами. Нужно вырасти сознанием, стать другом земли, понимаете? Сотрудничать между собой и землей, а не устраивать здесь войнушки из-за того, что кто-то захотел там какую-то область назвать своей. И вы верите в то, что людство природится? Ну, это же не вопрос веры, это вопрос наблюдения. Вы поймите, на Западе принято так смотреть на мир. Я хочу вот этого, я все туда поглощен, а на Востоке немножко по-другому люди смотрят. И я в какой как немножко уже проникся этим ощущением, мы просто наблюдаем. Потому что нет в этом ни плохого, ни хорошего. Это просто есть как есть. Если люди не хотят расти, ну зачем они тогда нужны? Значит, ну помните, как в анекдоте про не смогла я, про ту лошадь, которая пообещала дойти первой к финишу, а дошла последней. И на вопрос, как же так, ты же обещал, она ответила, ну не смогла я. Точно так же и человечество. Посмотрим, понаблюдаем, Так, а виглядачі напишіть свою думку про людство. Вірите в людство чи ні? Зможе воно переродитися? Дуже цікаво послухати, що ви про це думаєте. І ще одне цікаве запитання від пані Оленочки. Коли і на скільки частин розвалиться ця клята Росія? І чи отримують вони нарешті свою мрію? Війна на їхній території, коли немає ні сил, ні часу лізти до інших? Ви позволите, я не буду відповідати прямо на этот вопрос. Я на нього отвечу косвенно. Дорогі друзі. Я вас очень прошу. Думайте о справедливости. Думайте о том, чтобы создать свое государство, свою республику. Думайте о том, чтобы изменить внутреннее положение в Украине. Думайте о счастье всего мира. Не нужно желать другим, даже самым нехорошим. Не нужно желать вот таких страшных испытаний. Судьба сама разберется. Всевышний сам наградит всеми этими счастьями в кавычке вам не нужно свою энергию благочестия тратить на то, чтобы им было плохо. А они заслужили свою карму. Зачем еще вам туда вмешиваться? Сфокусируйтесь на себе, на своем развитии, на создании счастья вокруг себя, на поиске дхармы своей и своих детей и своей страны. Вот этот ответ. Че правда, что гнев спаливает всю энергию благочестия? А как вы думаете? Ну, я знаю, что веды кажут, что так есть. Ну, естественно. Ну, что такое гнев? Когда вы берете всю свою энергию, концентрируете на негативе, и все, что есть хорошее в вашем сознании, все, что вы накапливали, вы туда отдаете. Теперь вопрос. А если вы осознаете, стоит ли вашу энергию отдавать, чтобы кому-то было плохо? Может, ее нужно перевести на то, чтобы было хорошо даже вам? Это же разумнее, правильно? Этими отличается осознанное поведение от людей, которые спят. Нужно работать, развиваться самому. Стосовно гниву. дуже багато людей в своем жизни гниваются, и это и праведный гнив. и деколи цей гнів допомагає ворога поставити на місце. И как тут быть? Когда вы находитесь в пылу борьбы, это можно понять, и это способ сфокусировать энергию и дать ее именно в том справедливом русле, который нужно. Но когда вы не в борьбе, о чем мы говорим? Мы говорим о самоуничтожении, понимаете? Вот смотрите, давайте по-другому скажу. Гнев это означает, он управляет вами, он сделал что-то и теперь вы реагируете, гневаетесь, вдумайтесь, насколько это неосознанно, насколько это по-детски. Он что-то сделал и пусть себе сидит с тем, что он сделал. Я управляю своей энергией, я управляю своим вниманием. Вот о чем идет речь. Это как, знаете, давайте простой пример. Вот есть такое понятие вампиризм. У -у -у. Как это происходит? Вы идете с тележкой в супермаркете, подходите к кассиру. И кассир видит, что вы на нервах, куда-то спешите. Сидит такая бабушка, божий одуванчик, такая мышка, и что она делает? Начинает медленно-медленно проводить. Даже не, перед, не ваши продукты, а предыдущего, предыдущего. И вы начинаете постепенно закипать. Вы начинаете закипать, закипать, закипать. Что в этот момент произошло? Она управляет вами. Вы начинаете выплескивать энергию, она кайфует. Ой, как хорошо. А вы начинаете поддаваться, вы управляетесь. Почему? что вы не потому что вы простите лох, и правильно она делает, потому что иначе как вас научить. Страшные вещи говорю. Ну, добре, то з гнівом ми вже все з'ясували, глядачі. Напишіть, як вас справа з цією темою, чи гніваєтесь ви часто, чи ні, чи вже усвідомлені, чи впоралися з цією емоцією. І, до речі, справді, якщо говорити, над, наприклад, на тему здоров'я і психосоматики, то гнів викликає дуже багато різних викидів гормонів, які негативно впливають на здоров'я людини, і людина сама собі шкодить. Давайте я ще кое що добавлю, дуже важливе. Не гніватися не означає його в собі держати. Я вас дуже прошу. Не гневаться означает его не допускать. Потому что если он уже появился, вы не можете его... Если он уже появился, его нужно выплеснуть. Потому что если вы его оставите, он нарушит вашу энергосистему. Понимаете, это тоже очень важно. Потому что если он появился, это не значит, что нужно бабушку ругать. Но вы можете выйти из магазина и отжаться сто раз, чтобы устать и выплеснуть это, понимаете? Или зайти за магазин и покричать на сосны. <свист> <свист> То есть это лучше выбросить. Конечно, в идеале вообще в творчество это перевести. Но это уже другой вопрос. Выплеснуть нужно обязательно. Но я говорил не об этом. Не надо допускать. Будьте осознанны настолько, чтобы не допускать этого. Будьте осознанны настолько, чтобы не ненавидеть россиян. Они же такие же люди, которые попали в... на самом деле, вдумайтесь, в какие ужасные состояния. Сто лет их мучили, превратили в рабов. А теперь вы удивляетесь, что они так себя ведут, что они боятся слова сказать. А вы уверены, что если бы вы были на их месте, вы бы не вели себя так же? Так какое право вы имеете кого-то мысленно наказывать? Возможно, имеете, а возможно, нет. Понимаете, это уже личная ситуация, поэтому не нужно играть в эту игру. Думайте о собі, думайте о про близьких, а про своїй системі отношені, о розвитті, от хармі самое главное. Тогда тобто буде все нормально. Та звісно, ми не бажаємо нікому зла і будемо думати про себе, про свою систему ППО, про свої дрони, про ракети, про їхню дальність, потужність. Ну а далі найсядіє божа воля і катюзі по заслузі. Підтримуйте мене, ставте вподобайку. Пані Лариса, вам пише, добрий день. Я завжди із задоволенням дивлюся. Всі ваші сеанси підписана на канал Мій Світ. Від імені більшості херсонців хочу дізнатися про долю лівого берега Херсонщини. Люди в страшному відчаї на лівобережжі, не вірять вже ні в що. Невже лівий берег не повернеться додому? Дякую, велике. Я впевнений, що повернеться. Я впевнений, що це пройде ще в цьому году, може бути, ну скажімо так, до апреля 2025 року. Єдине, що я прошу. Действуйте Сентябрь, октябрь дан для этого. Прохання розглянути загальне питання відносин між Україною та Ізраїлем: чи мають відношення впливові Євреї до розв'язання війни Росії проти України? Дякую. Друзі, давайте ще раз я повторюсь, хоча ми багато разів уже об этом говорили: є люди, у которых є якісь плани. Є люди, у которых є протиположні плани. Кто-то хочет убивать, кто-то хочет строить. Вопрос же не в этом. Вопрос, чего хотите вы? Вы дети Создателя. Вы отблески, образы Всевышнего. Причем здесь что там кто-то хочет? Причем здесь этот тот, кто они там эпидемии сделали, там хотят освободить Украину, те хотят уничтожить. Да это их проблема. Они хотят уничтожить, их за это накажет карма. Вы чего хотите? Вы строите свой мир. Вот и все. Добрий день, Алак. Ви дуже розумна людина. Чітко і правильно все трактуєте по-своєму. Але щось не дуже схоже, щоб керівництво Індії висловлювалося проти терориста Путіна. І не дуже схоже на те, що воно підтримує Україну. До речі, коли там візит був в моді до Росії, потім до України, вас в коментарях постійно згадували, вам там не гикалось? Гикалось. Смотрите. Перше. Важно що говорить, або що робить. Раз. Второе. По факту сделано что? Из России тянутся все соки, и им за это ничего не платится. Это факт. Третье. Когда Моди был в России, даже в документе итоговом, подписанном между Россией и Индией, написано, что Индия настаивает на территориальной целостности Украины в границах 91 -го года. Что вам еще нужно? И это вы говорите, что моде ничего не говорит? Так может, надо уже включить зрение и посмотреть внимательней? А то, что он приехал и поддерживал здесь, в Украине, Зеленского, или этого не было? И еще один есть момент важный. На протяжении последних 30 лет существования Украины в Индии было много всего. И плохого, и гибли люди очень много. И напряжение, и внутреннее колоссальное было несколько лет в Кашмире. И были колоссальные проблемы с Китаем, Ладак, вот эта часть Тибет. И были большие проблемы с Пакистаном. Как много Украина высказывала реальной поддержки Индии? Задайте себе вопрос, вы поддерживали индусов или нет? Так какое право вы сейчас имеете упрекать их в том, что они вам помогают? Мало. Слушайте, ну это уже, это как это сказать? Ну это уже эгоизм. Держите себя в руках. Сами вначале изменитесь и начните смотреть в будущее и смотреть справедливо, а потом уже требуйте от других. Я надеюсь, никого не обидел. Пані Ірина пише вам, доброго дня, пане Алак. Дякую за можливість бути присутньою серед вас. Дякую, Алаку, за школу, син в захваті від Гуруколи. Дякую за чудових дівчат, котрі допомагають трохи позбутися болю від втрати коханого чоловіка у червні, коли вже Крим повернеться додому. Дякую. Окно можливостей зараз. Якщо воно буде спользовані, то судьба Криму вже розрішиться до кінця цього року. Це не значить, що він одразу перейде в українські руки, тому що. Что... переход этот не будет мгновенным, потому что если он будет мгновенным, он будет сопровождаться многими смертями и болью. Поэтому я думаю, оно будет растянуто во времени, может год, может два. Но в любом случае решение уже может быть принято до конца этого года. Зависит это все от решительных действий Украины. А вообще да, школа у нас прекрасная, добро пожаловать. Детки у нас начинают 6 октября учиться в возрасте от 7 до 17 в разные группы, разные уровни. Добро пожаловать, да. А старшие 22 сентября, кстати, приходите. Взрослые, это тоже очень важно, потому что многие люди потеряны, особенно на Украине сейчас. Многие переживают эту боль, многие потеряли близких или близкие страдают, или испытывают страх за близких. Во всех этих случаях ответ очень прост. Обретайте знания, тогда Знання дасть вам уміротворення, понімання свого путі, як допомагати, як спасати, як підтримувати, як веда. Посилання на навчання у школі Алака ви знайдете в описі до відео, а ще ви там знайдете посилання на активатор успіху. Він допоможе вам зміцнювати віру в себе, налаштовувати свою підсвідомість на створення найкращих сценаріїв життя і заряджатись позитивом на кожен новий день. Заходьте в опис до відео, я щиро запрошую.